20 века сибирские ученые открыли уникальные соединения из пихты сибирской и назвали их полипринолами. Их создала сама природа, и в пихте сибирской их максимальная концентрация. Во-первых, они помогают восстанавливать целостность клеточных мембран. Во-вторых, они активируют энергию в митохондриях. Особо нуждаются в энергоподдержке полипринолами такие органы, как печень, головной мозг и сердце. Сегодня у вас есть возможность попробовать уникальный продукт компании Greenway Global – V-Lab Prenavital.